не звездный волчонок, а скелет. Но вопрос у меня только один. Почему качество твоего канала очень хорошее, раз ты новый ютубер? Ну, просто я занимаюсь в свободное время монтажом, тренируюсь, чтобы у меня все было более качественным. А еще перед тем, как снимать в YouTube, я снимал видео в TikTok. Надеюсь, тебе устроил мой ответ на это все. Всем пока.